Спасибо большое, Майк. Я не могу, Камин говорит, что я тупая, чтоб я умерла. Я просто не могу уже, я не выдерживаю. Этот Камин постоянно приходит ко мне на стрим и говорит, что я самое никчемное существо на планете. Я просто так не могу уже. Тупой Камин. О, библитум, библитум. Он, короче, угрожал мне. Он сдианонил мой адрес, приходил ко мне каждый день, типа, либо ты мне даешь модерку, либо я тебя убью. Просто кошмар. Это да невозможно вообще так жить. Девчата, мне постоянно так говорят. Я могу вообще расплакаться без проблем. Я сейчас еще я бы могла расплакаться, вот прям, чтобы у меня слезы лились, и я захлебывалась. Но я не хочу, потому что я буду выглядеть некрасиво. А во-вторых, потому что... Ну, блин, вы это вырежете и будете потом меня травить.